Доброго времени суток! Приветствую подписчиков и зрителей канала Personal Experience. Сегодня у нас необычный обзор. На обзоре у нас геймерские перчатки. Немного информации о производителе. Это компания Ironclad. Выпускает не только геймерские перчатки, но также и перчатки для разных видов тяжелых технических работ. У них на официальном сайте есть перечень продукции. Вот эти вот геймерские перчатки я увидел на Амазоне. Они меня привлекли. Я решил купить их для личного пользования. То есть Ironclad мне не платит ни за рекламу, ни за что. Они даже, можете не знать, что они их продают где-то, как говорится, пользуются где-то за пределами США. Производятся они в Индонезии, как указано на коробке. Также на коробке есть вот такой вот трафарет, который очень удобен для определения размера. То есть видите, размер L. Но также производитель при покупке на сайте, вернее на Амазоне было изображение, вы видите его на экране. Там также можно легко определить, там есть расстояние справа налево. То есть вы можете измерить свою ладонь и посмотреть, какому размеру соответствует ваш размер. Вот такой вот. Больше никакой полезной информации, думаю, на коробке нет. Ага. Давайте перейдем к самим перчаткам. Эти перчатки в производстве перчаток использовались разные виды материалов, потому что у них есть разные предназначения. Сейчас я расскажу об этом поподробнее. Эти перчатки полноразмерные, видите, у них пальцы закрытые. Производитель позиционирует эти перчатки как для игры в консоль, то есть с геймпадом, то есть, например, PlayStation, там Xbox, еще что-то. Но я взял их для игры именно на ПК. Посмотрим, потестируем, как это будет. И еще есть варианты, допустим, без пальцев, фалангов пальцев, то есть наполовину они срезаны. Производитель позиционирует эти перчатки как для игры на ПК. Но я взял именно для того, чтобы избежать этих вот неприятных пятен от пальцев, допустим, на клавиатуре, на мышке. После каждого сеанса игры потом их протирать, все это дело. Поэтому я думаю, что протестирую, как это будет при игре на ПК. Стоимость данных перчаток около $40 США. На Амазоне они стоят так. Не дешевые, сразу видно. Написано, что протестированы профессиональными геймерами. Итак, давайте в отдельности разберем каждый элемент данной модели. Вот видите, есть такая вот эргономичная система манжет. То есть вы можете просто по размеру своей ладони потом закрепить на липучке. Здесь очень удобно вот сделано. Она даже при открытом состоянии не выходит полностью, то есть удобно снимать, одевать, то есть без помощи. Также вот верхняя часть перчаток — это дышащая ткань, она не плотная, то есть такая вот даже полупрозрачная, видите здесь. Также вот здесь вот есть материал в области большого пальца, он похож на замшу, он очень хорошо отводит пот в этой области, то есть впитывать в себя. И вот что мне понравилось, здесь вот видите, эти пальцы, они заужены и точно садятся. Сейчас я примерю их, вы увидите, что если размер соответствует вашей ладони, то эти пальцы, они повторяют контуры ваших пальцев. А теперь давайте ознакомимся с обратной стороной перчаток. Здесь вот это вот поверхность, материал похож на кожу, очень хорошее сцепление создает с поверхностью, допустим, коврика или стола. Вот это, значит, часть, видите, есть такой логотип Ironclad. Значит, он способствует точности посадки, то есть вот эта вот мягкость и вот эта вот часть, вот, она плотно садится на руку и, как говорится, повторяет контуры в ладони, запястья вернее. Да, также есть вот здесь между пальцами, здесь видите такой вот материал, он тоже очень хорошо впитывает пот
и, соответственно, руки остаются сухими и как бы во время игры не создают какого-то дискомфорта. Также производитель указывает, что вы сможете пользоваться сенсорными экранами, не снимая перчаток, то есть поверхность этих перчаток она так совместима с сенсорными панелями. Давайте примерю и посмотрим. Итак, ребят, эти перчатки я надел, с размером не ошибся, они полностью легли по размеру моей ладони, вы видите, то есть нет нигде провисаний и, соответственно, нигде мне не давит, очень комфортно, кончики совпадают, чуть-чуть мизинец оказался длиннее, чем мой, но я думаю, если так садить, нормально, то есть удобно смотрит, удобно так. Хорошо, приятно смотрится, не жарко. Так, ребят, давайте потестируем работу сенсорного экрана в этих перчатках. Видите, все нормально, то есть каждый палец. Вот этот не реагирует, то есть только вот эти три, ну, соответственно, большой палец тоже, наверное, будет. То есть там, где есть поверхность вот эта кожаная, она совместима с сенсорными панелями. То есть, видите, вот официальный сайт ихний, реклама. Все это работает. Ну, это видео. Так, это протестировали. Итак, ребят, пришло время потестировать перчатки в игре. Вот я уже так примерился к мышке. Моя мышь Rival 650 SteelSeries, клавиатура. Обзоры на них, кстати, есть у меня на канале, вы можете посмотреть. В принципе, обзор на все, на весь мой рабочий стол. Если вы первый раз на канале не видели этих видео, тоже можете посмотреть. Кстати, не забываем подписываться и ставить лайки, так как я стараюсь. Впереди нас еще ждет очень много видео. Игра загружается. Так, вот. Посмотрим, как это все. Геймплей, прыжки. Но сейчас еще игра не началась, поэтому сложно очень рассказать. Но в принципе так есть отличия. Ощущения, конечно, другие, не как игра без перчаток, но особого такого дискомфорта я не ощущаю. Перчатки тонкие, у них очень хорошая, так сказать, тактильность, чувствительность вот нажатия, вот, допустим, мышки, вот. Все это присутствует право-лево, приседание, прыжок. Я думаю, если потренироваться, вообще привыкнуть, то будет, так сказать, вообще чики-пики, как говорится. Да. Итак, в завершении нашего обзора хотелось бы сказать пару слов о моем тестировании в игре. Мне, в принципе, перчатки понравились. Я не ощущал такого большого дискомфорта. Конечно, отличие игры без перчаток и перчатках есть. То есть без перчаток вам будет удобнее играть, но я брал эти перчатки с целью того, чтобы, так сказать, было удобно держать мышку, нажимать на клавиатуру, то есть в процессе игры руки потеют, это естественно, и эти перчатки, они справляются со своей задачей и отводят пот, принимать, так сказать, в себя. Потом их можно вручную постирать при необходимости, то есть, соответственно, после какого-то времени производитель рекомендует не использовать глажку, так сказать, высокой температуры при стирке, просто чисто прополоскать, высушить, и опять они как новые, я думаю. Ну, так как они у меня сейчас новые, я еще это не делал, соответственно, посмотрим в будущем. Возможно, игра в перчатках без фалангов будет намного удобнее на клавиатуре и с мышкой, но, соответственно, сама цель, моя цель в том, чтобы именно пальцы были закрыты, поэтому я выбрал эту модель. А так, как бы, если вы рассматриваете покупку тоже перчаток, вы можете уже сами для себя решить, какая из моделей вам подойдет больше. То есть эти самые дорогие, они полностью закрыты, те чуть-чуть дешевле, там $5-6 разница.
Спасибо, что досмотрели данное видео до конца. Подписывайтесь на канал, если вы еще не подписаны. Не забудьте поставить лайк, написать комментарий. Если есть вопросы, пишите, отвечу с удовольствием в комментариях. Соответственно, я всегда отвечаю, стараюсь не пропускать ни одного комментария. Берегите себя и своих близких. До новых встреч!